и стало им так много, что пришлось любви себя тратить. Вот и появились на свет солнце жаркое, на месяц ясный, звезды чистые, на ветер буйный и вообще все на свете. И в конце концов появились на земле люди, самые жадные до любви. И как бы много ее ни было людям, казалось, все мало. Поезда поклонится, звездную сплетает день, рыжая ночная птица, тает искрами костра. Все печали дают невзгоды, хороводим до утра. Чтобы самого выдать небо, хороводим до утра. Книжками. Это вовсе не детские книжки. Это предание старины. Да какая к лешему разница? Тихон, скорее, начинается! Нет, в этот раз я не стану ждать. Опять завалишься в своей кузнице и все проспишь. Нет,
Я сам пойду на зачарованный лес и сам наберу себе цветов. Шутишь? Нет, слишком долго я ждал, хватит. Я наберу себе столько цветов, что в меня влюбятся все деревенские красавицы. Вот то-то будет действительно потеха, добрый молод. Кузнец, несчастный слепец, как будет всех нас до одного. Богатырь, молю, верни его. Безумный купец, нам пришел конец. Больше безумный купец, нам пришел конец. Только что.
клетку на зелье. А самое важное, мы не принимаем бумажные. Это кадость рваная, влажность. Желаю оказаться. Желаю оказаться. Молодец. В центре земли. Рядом с красавицей Таисией. Рядом с красавицей Таисией. Слаще золотый купюр, новый красный маникюр. Ты мои остановки. Пещера? Да. А что ты говорила насчет волшебной воды? Ах да, вода просто гениальная. Представлена в широчайшем ассортименте, целых два наименования. Первая наша гордость – вода живая. Достаточно всего одной капли, и вы навсегда забудете о всяких шлаках и токсинах, о нехватке витаминов. Помогает организму в 10 раз поднять харизму, напрочь изгоняет стресс, убирает лишний вес, краше делает парней, девиц делает умней. Но если эта вода действительно такая чудесная, она должна помочь нам вернуть наш цветочек к жизни. О! Пожалуйста, пожалуйста, забирайте. Это ветряный образец. Пустые. Да это все понятно. С живой-то водой все понятно. А что будет после мертвой воды? Я смотрю, вы уже в курсе. Были у нас. Шучу. К нам не возвращаются. Моржи! Это нечестно! Очень даже честно! Замок! Это же так просто! Ну разве это самая большая волна? А ну-ка, ребята, давайте-ка покажем настоящую цунами! Вы со мной? Ух ты! Здорово! Как мне нравится! Все здоровые! Все на строительные купания!
сейчас появятся самые красивые, самые большие, самые любвеобильные. Кто? Красотки! Вот они поплыли, поплыли. Thank you.